Здесь и сейчас будет происходить настоящее чудо. Чудо соединения двух половинок. Сегодня вы сотворите свою историю, которую пронесете через всю свою жизнь. Александр и Марина. Двое. Он и она. Две судьбы, два взгляда на мир, порой совершенно разных, но отныне и навсегда единых в одном – в своей искренней любви друг к другу. Вспомните ваш первый поцелуй, ваше первое признание в любви. Именно с того момента ваша жизнь изменилась и заиграла совершенно другими красками. В ваших сердцах поселилась любовь. Любимый – это тот, кто сейчас, волнуясь, держит тебя за руку и чувствует биение твоего сердца. Любимая – это та, кто с упоением и нежностью ловит каждое твое слово и взгляд и думает про себя: «Я самая счастливая на свете». Александр, согласны ли вы взять эту прекрасную, сказочную, невероятную невесту в свои законные жены? Да. Марина, согласны ли вы взять этого мужественного, доброго, романтичного жениха в свои законные мужья? Согласна. Я торжественно и с радостью объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга первым и незабываемым супружеским поцелуем.